Да, сюда, а как ты получил ранение? Расскажи, у человека вот протест стоит. Как ты получил ранение? Наступил на мину. Четко. Четко на мину. И быстро. У Машина будем ходить. Час вас чекать надо. Я справлюсь с ней. Сто лет хочу уже. Ну я же сказала вам, напишите мне смс Третий раз повторяю. Погрузка. Что включимся там. А уже видны терриконы. Уважаемый снова, друзья По названию ролика вы, наверное, уже поняли Где и как я куда поехал Сейчас я вам расскажу В 40 секундах Сейчас на часах 3 часа ночи Мы сейчас выезжаем На встречу С моими Точнее с моим Военным другом Егорка, который едет с Львова. Он открыл сбор на пикап своим пацанам. Он его купил. Немного подробнее о Егорке. Он получил ранение в ходе войны в 1922 году на Донецком направлении. Он потерял ногу. У него сейчас протез стоит. И он, си... он воевал с протезом. В данный момент, пока он, наверное, на лечении, точно не знаю, но я с ним встречусь, он обязательно вам все расскажет. А потом мы едем э, дальше, встречаемся с Настей и помогаем ей с эвакуацией. Э, день будет очень тяжелый, поэтому вот 3 часа ночи я буквально поспал полтора часа, полтора часа. И сейчас мы выезжаем и держим путь дальше. Поэтому не задерживаю. Сейчас я встречаюсь с Тохой и едем. Так что... Я надеюсь, этот видеоролик выйдет, все будет хорошо, потому что что первая встреча, что дальше целый день будет очень в тяжелом направлении, очень в опасном направлении так как даже дорога туда и туда она очень обстреливается ну, опасненько. Так что всем приятного просмотра и я дуже дякую. Тому кто підтримую мене, это мою идеальность. Дякую. Все. До встречи. Дальше идем к Тохе. Так, уже подъезжаем к первой точке. У нас Тоха сегодня долетел, как ну, не знаю кто. Тоха, передавай всем привет. Ну да, да, да. Нигде. Мы ехали спокойно, согласен. Как ты думаешь, какой сегодня будет день? Насыщенный, максимально. Такой рассвет нас встречает. Кстати, мы сейчас находимся под Днепром. Под Днепром. Так, Егорка, передавай привет всем. Всем привет. Вот такой они, короче, пикап гонят пацанам на фронт. Причем вы его... 3000, да? Да, В ремонт вкинули 67. А за сколько ты сбор закрыл? За день. За день, ебать. <свят> за день. Человек за день закрывает сбор, нахуй. И неделя подготовки, блядь, и он уже на месте. У человека вот протест стоит. Как ты получил ранение? Наступил на мину. Четко. <свят> Четко на мину. <свят> и быстро. <Филос. свят> а... Первый раз. Блядь, а вот твои, твои ощущения? Как, как ты вот проснулся после э, ранения? Что ты думал? Да я ж свідомість не втрачаю, я ж так бачу в все. То есть, ну я ж бачу все культяп. Ну и твои мысли. Да якось, блядь, блять. такие. какие есть были. Я это зараз точно не скажу. Ну а что ты думал, что дальше делать? Что ты думал Как жить, не, ну ты Я тоді в ступере трішки був, блядь. Ну ты ж дальше поехал на фронт. Ну да, да то, то блядь, понял, что на гражданке нема что делать. Человек Абсолютно. медийная, медийная личность. <laughs> поэтому... Поэтому так вот, друзья, пока вы там спите, вот человек тачки гонит по снам, прямо на передок. Не хотят рассказать историю перед уездом, а ну-ка. Короче, заехали мы на заправку оком. Ну и сидим, мою. ну, я кажу Русю, куда тебе завезти треба, потому мы ну, в разные точки едем. Я кажу Русю, куда тебе завезти Ну, куда треба? Він мені каже село блять. Ну, ми коротше в Google, Google карти. Ну блять, ну показує, що все надовго від моєї точки, там у нас ну, дуже близько. Щось дуже далеко показує. Ну якось, ну типу, блять, ніч в дорозі спати ну трішечки хочеться. І коротше, блядь, повела по навігатору через підерів, блядь. Та, якби, блядь, не додумалися, поїхали б до підерів, блять. Це піздець, блядь, да, чітко. Та й все, блядь. Слава Богу він їдуть. Блядь, блядь. Все, вот вам история перед следующей поездкой. Передавай, скажи пару комментариев. Вот. Молодежи посоветуй. Какую-то. Ну, мотивацию, мотивацию дай. Мотивацию. Поколению, поколению. Блять, братан. Ну дай мотивацию поколению. Ну ее знаешь, что им казаты, блядь. Я знаю, поколение, блядь, пришло, что на четвереньках бегают, блядь. С хвостиком я не могу им казаты. Я не знаю, братан. Ну... Я не знаю, блядь. Ну... а я головой думаю. Правильно, все. Mm. Вот так вот и... Ну, так у Ну, ты вот... на слив не можешь им сказать, исправить. Ты на и... слив. <laughs> <laughs> квадроберы, его <по> Киеву... <laughs> <Киеву> не видел? Да, я их еще ни разу не видел. Блядь, слава богу. <laughs> я на Я тоже на удивление, ни разу не видел. Блядь. Поэтому да. Так что вот такие дела. все тогда, Мы поехали дальше. Все, вот так вот а мы держим путь дальше держим путь на покровск смотрите как красиво да однако солнышко светит рассвет на часах 7 утра а мы с тухой полями едем на Донбасс ну очень красиво реально Донбасс это красота Пересекаем границу между Днепропетровской областью и Донецкой. Въезжаем в Донецкую область и двигаемся в сторону Покровска, так что включимся там. Все, передавайте привет вашим Нет. подписчикам. Все у нас все стесняется. Боже мой, сколько эта машина повидала жизни. Колеса, да, супер. Все, разные. <свят> <свят> Что рассказываю, куда вы собрались ехать? Людям вот интересно вас послушать. Ваши действия, ваши планы на эвакуацию. <свят> как, как, вообще происходит у вас эвакуация? <свят> Ля, Тоха, ты меня брызгал. <свят> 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 Тоха решил помыть машину. Ёп, моё. Наши планы не сдохнуть зараз, в данный момент, в Вот это вы, конечно, Селедуха. да. Только не материтесь, Боегорка там наматерился. Дай Боже. Так нет, мы же не намотюкаемся, мы же девочки. Правильно, правильно. Вот тут дети вас смотрят. Ну, я же сказала вам, напишите мне смс-ку. Третий раз повторяю. Так, мы, короче, не столько... Е... Это Кого? Твой. Покажи. Кажется, это очень двояко звучит. Не знаю. Так, короче, мы столько едем на Тоді в ту хуйню. Може, або ні, чекай. А може тоді почекайте нас і поїдемо разом Давай. На хуя нам чекати вас. Ти якщо будеш мою українську мову. Тут Ми з тобою будемо розмовляти зараз польською Хочеш? екомерка. А я то навчу. Все, це все буде в інтернеті у нас. Так, ну ви їдете, коротше, селідово. Иди нахуй. Да, потом буду говорить. А мы не мотикаемся на девочки. Да. Не бог уже там, там, блядь, придумали. Ладно, все, поехали. Они пока соберут. Да, все, короче, следующий дубль. Следующий дубль будет, как вы приедете, расскажете. свои впечатления после вашей поездки. А мы свои расскажем. Да ну почекайте. Добрый, чекаем. Что да мы будем через, что мы вокруг машины будем? Час вас чекать надо. Я справлюсь с ней. Сто туалет хочу уже. А тут он зашел на участок бабушки? Удобрение, да? Да. Кстати, Тоха, как думаешь, что это такое? Тоха, на капоте. А это как ты думаешь, что такое? Вот это? вот это короче по-любому вся машина в дырках надо ее история. можно жвать мы вас ждали три года я вам серьезно говорю чего что случилось все нормально прошло окошечко. Там уже видны терриконы. Мы, короче, едем, едем. Лесами, полями, вот так Короче, будем идти Короче, горе пополам нашли какой-то, ну, нам нужен адрес, еле-еле нашли. Тут, тут там после, было, после прилета, прикольно. да. Королева 10. Королева 10. Где? Вот это 10 да? Понятно зад? Или, Или вот это? Да а, все. Девчонки, все. едем назад и направо сразу Вниз А что направо, если налево? Нет, да. направо Четко Сможете задом сдать? Дорогие друзья В данный момент я многое не снимаю Многое не показываю, где мы, как мы ездим девочки съездили в Селидов, сделали там доброе дело. Так же самое, сейчас мы находимся в другом его селе. Короче говоря, находимся в таких селах, где нету абсолютно да, тут вообще нету ни связи ни света ни газа тут вообще ничего нет. тут люди все понимали готовят я не стал подходить разговаривать с людьми на камеру что-то у них спрашивать потому что они и так все натерпелись сейчас мы едем домой будем отдыхать спать потому что рано утром выехали и нажимаем спала и все время в дороге берегите себя берегите своих близких мы находимся настолько далеко от Харькова, что нам ехать домой 4 четыре почти пять часов это плюс еще будем останавливаться на заправках, всякие туалеты попить кофе а, а что вы деда не сбили, я не могу понять я, я его вам оставил Тоха, скажи, что это шутка все люди, люди неправильно поймут. Все, едем домой. Дорога тяжелая. Мы могли бы за все это время съездить в Одессу туда и обратно. Мы уже покупали себе все дома были. Еще на горизонт неровный как камера умная, что капец.